Вкусного всем! Карп по-сербски, которого мы будем готовить, является старинным рецептом венгерской кухни. Как часто бывает, о его сербских корнях не знают в Сербии, но хорошо помнят в Венгрии. Рацпонти. Так звучит это блюдо по-венгерски. Рац – это древняя фамилия, а также приставка к блюдам, возникшая в давние времена, когда большая группа сербов, спасаясь от турецкого ига, поселилась на просторах Венгрии. Их рецепты, со временем трансформируясь, стали неотъемлемой частью венгерской культурной традиции. Очень ароматная, сочная, колоритная и по-настоящему венгерская, но с изюминкой блюдо. Для которого нам потребуется карп, свежий, довольно большой, тушка хотя бы от килограмма. Бекон это та самая изюминка, которая придаст запах, привкус и наполнит блюдо из рыбы новыми красками, непривычными для вас. Овощи лук, помидоры и сладкий перец. И главное картофель. Он будет основой, как и карп, нашей запеканки. Для соуса сметана, паприка, чеснок, соль, черный молотый перец и сливочное масло. Необычное для нас сочетание продуктов, но поверьте, это фантастика вкуса. Для начала поставим отвариваться картофель в соленой воде минут 15, затем обязательно охладим. По сути, это почти, но не совсем сваренная картошка. Удобно нарезать и доводить до готовности одновременно с рыбой. Кстати, и поставьте прогреваться духовку. Теперь в дело идет карп. Необходимо его очистить. Для этого я применяю лайфхак. Пакет, чтобы чешуя не разлеталась по всей кухне. Он должен быть большим, чтобы рыба в нем поместилась, и вы могли поглядывать на то, что чистите. Удобно, чистим. Чешуя вся останется в пакете. Не разлетается. Также в пакете происходит очистка от внутренности. Спороли брюшка и, перехватив связи внутренности у головы, вырвали их. Только осторожно не провите желчный пузырь. Если все-таки это произошло, промойте место выброса желчи солью и холодной водой сразу, не давая ей впитаться. И не забываем удалить жабры. Рыба будет томиться в соусе, оставленные жабры могут испортить нежный сок тушения. Затем рыбу промоем и проведем операцию по надрезке. Будем надрезать до хребта с шагом около 1 см тушку в спиной части. А когда закончится брюшка, то по всей ширине. На брюшке не надо. В этой операции два смысла. Во-первых, таким образом вы надрезаете тонкие косточки, которые размягчатся, станут короче и не будут доставлять вам проблем при еде. Во-вторых, в надрезы мы будем вкладывать копченый бекон. Таким образом надрежем со всех сторон и натрем солью и черным молотым перцем. И внутри, и снаружи, и надрезы, конечно. А также внутри головы. И это еще не все. У нас ведь венгерская кухня, натираем паприкой. Также везде, чтобы и в надрезы попасть. Многие любят головизну, поэтому сделаем ее вкуснее тоже. Пока рыба маринуется в соли и пряностях, подготовим бекон. Шкурку, наверное, лучше все-таки срезать. Бекон обычный, копченый. Чем жирнее, тем лучше. Ну и мясо, чтобы было. Нарежем его полосками, чтобы было удобно закладывать. Затем в надрезы. Подготовим овощи. Лук нарежем. Причем двумя способами половину кружками или полукольцами, если лук крупный, вторую половину кубиками. Мы будем использовать лук в разных целях. Сладкий перец очистим. Будем нарезать полукольца. В венгерской кухне без сладкого перца, как и без паприки, к слову, вообще мало что готовится. Возможно, за это мы ее и любим. Будет и колоритно, и сладенько, и приятно поэтому перцы лучше всего брать разного цвета. Для красоты. Помидоры обработаем. Мало кому нравится есть их тушеными со шкуркой. Она очень быстро чистится. Для этого удалив плодоножки, сделаем крестообразные надрезы. Затем возьмем только что закипевшую воду и опустим туда помидоры. Пару-тройку минут и их необходимо будет обдать холодной водой. И как видите, шкурка сама сходит из-за быстрого перепада температур. Это легко и просто, и помидоры не успели свариться. Затем помидоры нарежем пластинкой. Картофель отварили, остудили и снимаем шкурку. И тоже нарежем пластинкой. Достаточно толстыми, чтобы они не ломались, ну и довольно тонкими для эстетики блюда и нам осталось доподготовить рыбу перед запеканием. В разрезы вставляем наши полоски бекона. Я вот нарезал их недостаточно тонко и пока вставляешь второй, первый норовит выскользнут назад. Поборемся и вставим в каждый разрез по полоске. Это не только насытит рыбу запахом, как будто она коптилась слегка. Это еще и придаст вкус бекону и рыбе и соусу тушения. Заправили с одной стороны рыбы и выкладываем все, что нарезали на поддон. Достаточно глубокий. Смажем сливочным маслом. Дело в том, что мы применяем молочные продукты и во избежание непонимания нашим желудком желательно использовать одни и те же жиры, в данном случае животно-молочные. Смазали, выстелим картофелем. Это будет основой нашей запеканки. Сверху посыпем кружочками лука, только кружочками, кубики пока не участвуют. Добавим оставшийся бекон, равномерно его распределив, и размыв венгрии и паприка. Паприки много не бывает в этой стране. Можно еще и подсолить, но слегка, соус затем тоже будет солоноватый. Сверху аккуратно выкладываем рыбу, стороной с беконом вверх. Поправим бекончики, они так и норовят выскользнуть. И в промежутках между рыбой и картофелем покладем перец разного цвета. Посыпем луком, рыбу в том числе, и выложим помидоры. Можно и на рыбу, и на овощи. Последнее перед отправкой рыбы в духовку польем ее растопленным сливочным маслом. Все-таки лучше именно сливочным, а не растительным. Совсем другой вкус, намного лучше, на мой взгляд. Да и на взгляд венгерских поваров тоже. Смазали все и в духовку при температуре 200 градусов на 20 минут на средней полке. Духовой шкаф должен быть протоплен предварительно, конечно. А пока готовится рыба с овощами, приготовим для них соус. В сметану выдавим чеснок. Пару ложек точно не скупится. Добавляем паприку очень много. Солим и черный молотый перец. Полторы ложки соли почти. Овощей много, они будут забирать соль. Все это перемешаем. Соус довольно густоват, поэтому добавим воды грамм Удобнее будет покрывать соусом красоту. Был бы жидкий можно было бы добавить и ложку муки. А теперь достаем рыбу через указанные 20 минут. Бекон начал плавиться, уже пошел волшебный запах. Покрываем все это соусом. Рыбу густо, остальное овощам. И еще раз запекать. 20 минут при той же температуре, до румяной корочки. Вот до такой. Красотища у вас дома. Без особого труда и дорогих продуктов. Это ароматно. Это вкус настоящей Венгрии. Сочные овощи, пропитавшиеся взаимно соком и давшие вкус соус. Это и ароматная рыба с легким запахом копченого. А если попадется поджаристый бекончик, то и с привкусом. В соусе, описать который я не в силах. Вкуснотенная вкуснотень. You eat, твоих яд. По-венгерски или по-нашему приятного аппетита. А мы благодарим вас за просмотр. Готовьте, наслаждайтесь. И не забудьте подписаться на канал Корчма. И будьте здоровы!